Вот такая вот ситуация с Хорхом. Подшипник верхний просто посыпался. Человечек не обслуживал его 2 года. 2. У тебя сколько не обслуживался пульс? 5. Но нет, 5? не 5, 4,5. И то у меня уже тупо заклинила каретка шимановская. Вот. Так и что, всё. ребят, сами решайте, что лучше. Гарантия, Ну, либо ему слова. Или ТО временное. Не, ну слушай, если проводить, посматривать, если Вот стой, давай, я объясню. Сколько раз ты в месяц или в год проводил ТОшку и правильно все смазывал? В год вообще, если вот желательно, вот пока все работает, лучше это не трогать. Если уже что-то начинает где-то, то тогда уже да, надо. Но если вы хотите реально лучше своему байку, лучше ТО делать каждые полгода. Вот так. На YouTube.